Охотиться мы будем на вот эти 4 вида уток. Черок, свистунок, кряква, широконоска, свиясь. Если говорить о местах, которые предпочитают утки, черок вообще может пересаживаться на лужи какие-то, на лугах. Широконоска, ну, чуть более глубоководная, если так можно сказать. Кряква еще более глубоководная. Ну, связь примерно на тех, где и кряква, ну и даже на тех, где уже морская чернь появляется. Вот, на 4 эти вида будем охотиться. Черок лактон — это птица из Красной книги, Red List. За ее добычу будут применены штрафные санкции, уменьшен вот этот статус, по-моему, на 500 единиц. По деньгам, наверное, какой-то штраф. Чтобы его не добыть, ну, нужно запомнить его голос, вот этот чудной. Для этих охот я предпочитаю пятизарядки. В игре, понятно, их две, но как-то все больше склоняюсь вот к этой с дульным сужением 0,5, потому что дульное сужение 1 миллиметр, оно, мне кажется, несколько избыточным для этой охоты. Конечно, оно позволяет такое оружие стрелять на большую дистанцию, но на выстрел на большую дистанцию не нужен часто, потому что на такой дистанции уже сложнее контролировать, куда упадет добытый трофей. Часто он может упасть куда-нибудь в заросли, в траву, нужно бегать его искать. Пока ты бегаешь, ищешь, в это время к выставленным чучелам подлетают утиные стаи. Рекомендую все-таки вот это ружье. Если недоступны пятизарядки, ну, предпочтительнее, конечно, тогда двустволку, чтобы иметь два выстрела и шансы добыть больше трофеев. Одежда предпочтительнее, на мой взгляд, вот этот костюм шелест, который идеально подходит для маскировки в зарослях камыша и на открытых полях. Потому что большая часть, естественно, нашей охоты будет происходить на береговой линии в камышах. Иногда весной бывает минусовая температура, когда вообще снег идет. Тогда, наверное, можно попробовать и вот такую куртку, обувь. Ну, естественно, предпочитаю вот эти самые дорогие сапоги. Они камуфляжный эффект имеют, и заходить в них можно на глубину. На самом деле, и в ботинках, если аккуратно передвигаться, то можно и в них там отохотиться, не заходя в воду и аккуратнее обращаясь с лодкой. Я сейчас предпочитаю охотиться с чучелами кряквы. К ним достаточно неплохо подлетают прежде всего широконоски, охотно свиязи, но чуть менее охотно черки. Ну и, собственно, сами кряквы. То есть они позволяют охотиться помимо, собственно, крякв на остальные виды речных уток. Ну, количество у меня такое, потому что просто больше не влазит в рюкзак. Дополнительный рюкзак я тоже не применяю, потому что с ним охотник передвигается медленнее, быстрее встает. И, в общем-то, это количество, как мне кажется, достаточно. В игре упоминается, что допустимо выставлять и чучела двух видов уток в отдельные группы, как бы находящиеся друг от друга на расстоянии там 5 метров, там, по-моему, 4-5 метров, не меньше. Но я никогда с этим не экспериментировал. В принципе, может быть, можно и попробовать, наверное, на самом деле. Манки. Основной манок у нас будет вот этот, Дарды 2. Не знаю, правильно ли я произнес это название. В основном самый ходовой это будет, естественно, голос самок, голос самки кряквы. Маскировочная сеть обязательно нам нужна будет. Бинокль, естественно, фонарь, палка. На мой взгляд, наиболее эффективно охотиться так, с чучелами, с манком, на рассвете и на закате. То есть весной это время примерно с 3:30 до 5 утра, вечером где-то, наверное, с 20:00 до, наверное, 22:00. Осенью тут уже световой день короче, наверное, около 9 часов, а вечерняя, наверное, около ближе 8 часов. Это надо точнее выяснять, я сейчас не скажу, не помню. Какую лучше выбрать погоду, какой лучше выбрать день недели, вот я, честно говоря, не очень понимаю. Мне кажется, просто всегда в ясную погоду лучшая видимость, поэтому легче охотиться. Хотя и в ненастную погоду бывали хорошие охоты, так что тут экспериментируйте. Как понять, где расставлять чучела? В общем-то, можно пробежаться
хорошую погоду, ясную днем, и выяснить, где сидят утки. Обнаружив сидящих в каком-то месте уток, мы на этом месте и выставляем, собственно, чучела, организуем охоту на них. Если мы прибегаем, видим, что вот группа здесь, вот отсюда взлетели черки. По голосу мы поняли, что черки. Естественно, нам здесь как бы неплохо выставить чучела черков и организовать на них охоту. Мои наиболее любимые продуктивные места, наверное, это вот здесь вот. Наверное, здесь мы сейчас сюда и пойдем охотиться. На кряку. В общем-то, кряку, чучела кряку его здесь хорошо можно выставить, в общем-то, в этой части. И вот здесь вот они тоже присаживаются. Неплохая охота. И вот здесь вот в этой части. Вот здесь, в этой части. Вот здесь вот, на этом мысу. Местами есть свои нюансы. Например, вот на таком закрытом озере очень удобно охотиться тем, что подбитые трофеи с воды никуда далеко не уплывают. То есть они скапливаются на берегу. И подстрелив уток на воде, не обязательно сразу бежать их там собирать, пока они там не уплыли далеко, как вот здесь может случиться, например. Можно оставаться в скоротке, просто уже в самом конце охоты пройтись и собрать трофеи. Вот здесь большой водоем, и соединяется он с другим вообще, с огромным вот этим водоемом. Такой узкой протокой, не такой широкой, как здесь нарисовано. В месте, где там такая болотистая заросшая местность, там будет хорошо организовать охоту на кряков. В принципе, встречались и на этом водоеме не кряквы, и на этих водоемах не встречались кряквы. Про этот водоем я, к сожалению, не очень-то хорошо помню, не могу сказать. Так же, как вот про эти водоемы. Связь зачастую обитает, как я уже сказал, в местах, где присаживается морская чернь. Нередко бывает, что связь встречаю прям недалеко от лодки. Вот здесь где-то она там плавает, особенно где-то вот по этой части. Где-то вот здесь на поворотах, вот на этих я нередко встречал сидящих связей. Вот в этой части у перехода они тоже здесь вместе с кряками часто сидят. В принципе, и на это озеро они прилетают. По этой части где-то тут и кряквы, и связи нередко сидят. Черки, как я говорил, на лужах обитают, могут даже вот здесь где-то по дороге, тут лужа есть пересохшие. Вот это местечко у них любимое, излюбленное черковое. Где-то вот здесь вот эта часть тоже черки часто встречаются. И вот на этом озере, по-моему, ближе вот к этой ближе к этому берегу тоже черки плавают. В общем-то, я повторюсь, уже достаточно обнаружить место, где утки сидят, понять, что это за вид, и потом там выставить чучела, поставить засидку и попробовать там охотиться. У нас маршрут получится такой сейчас. Мы выходим, берем лодку, на лодке проплываем сюда, расставляем чучела, ставим засидку, маскировочную сеть. Теперь вкратце про расстановку чучела, засидки и нюансы. Это у нас зеленым схематичный берег, вода, черные точки, чучела, лодка, засидка. Засидку я стараюсь поставить в форме, я не знаю, форма буквы G, если повернуть. Смысл в том, что у нас основная позиция, откуда мы будем стрелять, находится вот здесь. Такое расположение закрывает нас от подлетающих уток со всех сторон, хорошо маскирует. Лодку тащим за собой, она нам нужна будет и для расстановки чучел, и для подбора трофеев, возможно, потом, или подранков. Чучела я выставляю обычно двумя группами такими. Одна группа чуть больше, у меня, соответственно, там 7-8 штук. Вторая группа там 3-4 штуки. Про расстояние между чучелами в одной группе. В книге, которая в домике лежит, там рекомендуется не меньше, по-моему, метра или двух. Ну, в общем-то, я там, наверное, даже с запасом больше. Там ставлю метра 3 на 4 раскидываю. По полу, ну, как правило, если такая группа, условно говоря, 3 самки, 1 самец, здесь у меня, соответственно, сколько там получается, 5 самок, 2 самца. Они могут присаживаться почему-то по-разному, могут прям идеально сесть в промежуток между двумя группами уток, могут и где-то с чучелами там смешаться. И в этом случае стрелять надо аккуратно, потому что в этой игре мы можем своим выстрелом разрушить чучело.
Вот это как раз таки лужа, про которую я говорил, на которую можно охотиться на черков. Они нередко отсюда и взлетают. Ну вот, собственно, этот водоем, на который мы пойдем, мы сейчас спустим лодку примерно вот вон там, проплывем вон туда. В общем-то, мы можем сразу и туда подтащить. Но почему я стараюсь сесть на лодку пораньше? Потому что синичка. Потому что мы можем на лодке подплыть и попутно добыть вот этот. Оп, стоп. Ну вот, пока так интересно мы испугали эту утку, которая на воде сидела. Замечаемый ориентир, чуть левее этой сосны. Так, ну-ка, ну-ка. Ну да, испугали. Ну ладно. Как раз хорошо, что так получилось, потому что продемонстрирую важный момент. На месте падения утки или рядом с ним лежат перья. После того, как мы утку подобрали, перья пропадут. Так, а вторая... Там стрельба была оттуда. Ага, перья нашли. Ура, ура, ура. Перьев и перьев куча, а утки нет. Да уж, непросто, непросто. О, ура, ура. Как так, а вот пришел, ходишь, ходишь, нету, нету. А где? Вот, опять же, где перья? Перья вот здесь. Ну, вообще вон там. И куча. Где куча перьев еще вот. Ну да, мало бы было поисков. Сейчас еще это будем искать. Все равно в той стороне лодку забирать. Вот это подранок. Так, уже немножко мы, наверное, вываливаемся из графика. Ну-ка, что со временем? Да, 19:50 уже. Ладно, оставляем их. Лисичка потом подберет. Так, берем лодку. Сейчас расставляем чучела прежде всего. И ставим наше укрытие, маскировочную сеть. Так, туда сейчас отплывем и там раскидаем остальную часть. Тут местами уже слишком глубоко для кряквы. Чучела в этом случае как бы переворачиваются. Вот так вот. Это, в общем-то, нам сигнал о том, что здесь слишком глубоко для них. В принципе, в этом случае мы можем взять и поставить это чучело ближе к тому берегу, например, где уже тоже помелководнее. Ага, ну вот, отлично. Так, оставляем здесь лодочку. Ставим маскировочную сеть. Вот у нас получается одна группа чучел. Вторая группа чучел. Где-то вот так мы будем ставить здесь маскировочную сеть. Вот так вот.
это выглядит. Растягивать больше 2,5 метров ее нельзя. Она лопнет. Вот если вот так нажму сейчас в этом положении, то сеть лопнет. А если я буду дальше растягивать больше 3 метров, то она разорвется даже если я не воткну колышек в землю. Вот такая у нас конструкция получилась. Заходим. Вот наша позиция. Достаем манок, пробуем манить. Вот это кто к нам пожаловал? Интересно, это где-то далеко, мне кажется. Это вон там вон вот кисель. И тут, кстати, вот один из важных лайфхаков этой игры. Если мы смотрим прямо, ну, мы можем не особо хорошо заметить утку, сидящую на воде. Но если мы будем наклонять бинокль, то хоп-хоп-хоп, у нас тени уходят, и мы начинаем достаточно ясно видеть уток, сидящих на воде. Понятно, что в реальной жизни как раз-таки так не работает. Отражение, оно как было, так и остается. Вот, ну, в игре это такой вот глюк, опять же, которым мы можем пользоваться. В принципе, можно заметить вот по отражению, насколько темное отражение, вода, как плохо на нем видно. Если мы наклоняем, хоп, как мы ясно все видим. Это вот даже по чучелу видно. Ладно, продолжаем манить. Плывает нам поближе вроде бы. Нет, все равно далековато для выстрела. В общем-то, иногда можно попробовать сделать не совсем этично. Выстрелить по утке. С большой долей вероятности мы сделаем подранг. А если мы делаем подранг в такой ситуации, то есть когда мы стреляем его на воде, то он будет уходить от нас строго вот по прямой в ту сторону. Если мы сделаем подранг, она не поплывет туда, не знаю, или к этому, к нашему берегу, или куда-нибудь в бок тут заплывет. Нет, она будет именно строго от нас. И где-то там вылезет на берег, стоится. Идет. Что-то как-то стороной и чё? Идите сюда, у нас тут хорошо. Так, сели где-то в стороне. Далековато, по-моему. Я их вижу, вон там они сели. Можно попробовать к ним подкрасться. Что, небольшой сторонник того, чтобы шарахаться, но попробуем все-таки. Так, две утки, вот они в воде. Один предположительно подранок где-то там у кустов. Ладно, пока останавливаем охоту, начинаем. Оп. Ну, предположительно, у нас где-то 2 трофея вот здесь вот. Вот дурак. Ага, вот. Мгм. Так, наблюдаем, куда оно денется.
Так, уплывает в ту сторону, похоже. Так, спугнули его. Охота, понятно, получается не самая удачная. А вот, ну, вот как есть. Чем меньше тут суеты и вот этих всяких левых движений, на самом деле, тем результативнее. Я включу какие-нибудь сейчас нарезки там с хороших налетов. Здесь села большая стая. Здесь для добычи в темноте применяется фонарь. Еще одна охота с фонарем. Здесь фонарь почему-то не спугивает уток. Вертолет тоже не пугает уток. Тут добор подранка с берега. Еще один подранок с берега. Добираем подранка с лодки. Еще один подранок с лодки. Можно что сделать еще, если так вот все удачно стоит и делать так зоновыми охоты, потом можно вернуться в избушку и поставить, перемотать время часа на 3 утра и приехать сюда же, на это место, утром еще поохотиться. Бывает, поохотишься так, что тут одну куда будешь, там еле-еле какую-то. Бывает так, что 20. Хороших охот.